хотел, что я буду строить камин. Если штучка Полина поможет. Это задняя стенка. А это основание. Из кирпичей теперь мы выложим стенки. Мы строим камин, чтобы Дед Мороз нам принес подарки. Хоть и сложно, мы справимся. Стенки готовы. Теперь установим верхнюю часть. В этом мне поможет Полина. Осталось выровнять кирпичи. Сейчас мы повесим носки, чтобы нам Дед Мороз подарил подарки. Меня и до Полины. Ура! Еще в камине лежали дрова. Отличная работа. Надеюсь, Деду Морозу это понравится. Ему понравилось. Он оставил нам подарки. Тоже там внутри. Смотри, пап, у меня лего!